Всем привет, с вами Михаил Черкашенко, и сегодня будем создавать новый мир, и я вам покажу новые моды. И мы в следующий раз, может быть, поиграем с ними. Ну и, короче, я их только что закачал, и у меня другой Майнкрафт. Это мод читерский, не смотрите, нельзя смотреть. Хотя... Ладно, давайте. Так, первый мод... Например, это то, что у нас... Так, что у нас за мышка? Что с мышкой? То, что я могу сделать. Так, берем вот это, и у нас добавили Apple Seeds. То есть эти яблочные семечки яблок. И вот так мы можем посадить. Вот это, оно вырастет. Короче, оно вырастает и становится огромным. Так, сейчас оно может тут есть. Так. Нет, нету. Ох. Ладно, значит это. Короче, вот оно уже растет очень быстро. Вот так посадим еще больше. Так, больше. Вот. Например, вот так посадим, и они сразу уже становятся почти желтыми. И потом красные, и мы можем их... Ой, мышка у меня заглючила сейчас. Я ее исправлю. Так. Все. Вот теперь они, короче, станут красными. И их можно, короче, так сбить. Но это потом к этому вернемся, потому что это будет очень долго. Дальше давайте рассмотрим другое. Дальше у нас BBQ. Это гриль, по-моему. Ну, по-моему, можно жарить что-то. Картошка! Это ведь барбекю гриль. Все. И теперь, по-моему, нужно уголь взять. Или зажигалку. Давай попробуем зажигалку. Нет? Вот красное яблоко. Я потом выйду с креатива и вам покажу. Так. Значит, уголь. Так, уголь. Что тогда? Что тогда сюда ложится? Или... Ну-то вы посмотрите. Секрет. Приготовлю вот так нужно, по-моему. По-моему, так, как я понял. Ой, опять мышка. Она всегда у меня сама не своя. Поэтому и ЛП тяжело было сделать. Так, поставим вот так. Вот так вот. Поставим вот этот наш инструмент. Куда огонь душишь? Странный ты инструмент какой-то. Вот. Не, ну я так думаю, а так? Я не знаю как. Я не знаю, что сделать тогда. Чтобы так сделать. Короче, берем вот это. Ну вот столько, больше. Ну и все, по-моему. По-моему, так. Как это? Вот этот BBQ. Он никак не крафтится, по-моему. Да, никак не крафтится. Это Apple Fruit. Типа это яблоко, которое не может вырасти. Это вот это типа зелененькое. Такая. И из этого, короче, выпадает Apple Seeds. И вот, короче, сейчас отключусь. Так. Сбиваем, вот у нас яблочко. Можем его съесть, он так и называется, яблоко. Все, так можем его съесть его. И давайте переходить дальше. Что это вообще? Эта вещь, наверное, бесполезная. Что я не считал. Лишь на этом моде. Только что его скачал. Так что давайте вот дальше. А дальше будем обозревать, может быть, туманитус. Первый этот... Campfire. Это типа огонек, где мы можем что-то пожарить. Например, двойные вещи. Типа, смотрите, у меня вот тут 6. И даже совершенно разные. И вот тут 6. И опять вот это берем. И опять вот это возьмем. Вот, и в разных количествах можно жарить вот эти вещи. Вот, в совершенно любых.
Давайте возьмем так, палки, что, по-моему, он только на палках жарит. Лишь направо только на палках. И вот, жарится вдвойне. Вот вам приготовленный, отличный этот ужин или что вы будете делать. И вы можете загореться, если ставите где-то примерно на стороне огня. Ну, короче, где-то так. И вот у вас та же самая жареная курятина, жареная курица. И иногда, если вы будете жарить, то вам попадет древесный уголь. Дальше у нас campfire, который постоянно работает. Это просто типа декоративно. Я еще болею, извините. Это и как это? И вот. И он не загорает ничего. По-моему. Я не смотрел. Ничего, по-моему, он не запаливает. Так. Нет, ничего не запаливает. Я просто типа декоративно, типа лагерек. Сделать похода так красиво. Очень красиво. Сделать. И последний бот это кровь. Да, самый неприятный бот. Вот на кровь. Так. Возьмем все я из наших обычных животных. Из крипера. Он включил мирную. Подойдем сюда, отойдем сюда, потому что крипер взрывается. Версия 1.3.2. Оуч. Дальше у нас скелет. А из скелета выпадает кровь белая. Белая, да, белая. Потом у нас паук. Из него выпадает зеленая, типа темно-зеленая, типа я. Дальше зомби, из него выпадает кровь, как всегда, как из человека, красная. Ну, как из других животных. Типа свинья, овечка. А слизень, он ярко-зеленый. Давайте даже это проверим. Дальше у нас газ. А газ-то вообще крови нет, то привидение переводится. Так. Возьмем, например, это. Ну-ка, есть. Да, оранжевая. Оранжевая кружка. Дальше у нас зомби пигмент. У него в трусах что порвалось. Он себе одно место вырвал. Кто ему вырвал одно место? Это не я. Вот так себе вот. А дальше страдай от своего больного одного места. Ладно. Нет, это ничего не делает. Что ты прыгаешь? Быдло! Что ты прыгаешь? Что ты прыгаешь? Не смей на меня так смотреть. И вот так вот тебе. Вот Спарта! Да не себе. Да. Все, Леонид меня понял. Леонид меня любит. Значит, все окей. Так что, ну вот, короче. И всем вот вам показал. Вот эта вещь вообще не работающая. Это даже вообще нам не нужно. Вот это вот тоже отличный. А Too Many Items это такой мод. Чит-мод. Типа вы можете любой взять по стаку. Вот он. Постаково. И по бесконечности. И, короче, это, и может по бесконечно, это будет 111, тогда вы просто будете что-то есть, и оно не будет заканчиваться. Вот такой столбик, вы берете все, что есть, тут если что хотите. Включить креатив, отключить креатив, включить дождь. Отключить дождь. Это, включить день, утро, день, вечер, ночь. Включить сложность какую-то. Это вообще удалительное, типа удалительный режим. Вот. Вот так сделали, сохранили, убрали вещь, взяли другую, сохранили, удалили вещь. Вот. И в каждой вам будет даваться в каждой штуку свою штуку. Ну ладно, с вами был Михаил Черкашко, подписывайтесь на канал, ставьте лайк, если кому-то понравился. Вот. Я ссылку не умею, это я ссылку не скину. Нет, не дождетесь. Я просто не могу. Мне канале сейчас нужно бежать. А ссылку я, может быть... Да не, я не скину. Ссылку сами найдите, скачайте. Всем удачи, всем пока. С вами был Михаил Черкашко. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И, кстати, я скину ссылку на это. Ну, вот это я быстренько сделаю.
на канал моего брата, Rampage 0. Он снимает видео про Plants vs Zombies. И у него уже 3 подписчика. Ну, это потому что, ну, короче, что у него 3 подписчика уже. А что это? Он, короче, новый ютубер у нас, который будет круче Лолошки, думаю. Вот прикиньте, мой брат, которому 6 лет, скоро будет 7, будет круче Лолошки. Давайте, подпишитесь к нему. Он будет снимать очень крутые видео. Но иногда он будет снимать с моего Майнкрафта. У нас один компьютер. Ну, потому что это не хочется покупать. Он хочет со мной играть, потому что я умею устанавливать моды, а я его никак не хочу установить. Потому что мне иногда лень. Так что он будет у меня иногда играть с модами и будет играть ЛП. Типа летсплей, как выживать. Но надеюсь, Лак не будет трогать Тумаритов. Потому что он читер редкий. Ну ладно, всем удачи, пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Опять что я это говорю, слизи, ответь. Всем пока.